дальше я поел и решил потушить огонь в камине. Скотина ты такая. То есть ты взял и... Нет, я же не совсем идиот, не надо грязи. Я просто пописал на него. Ты придурок! Дальше что было? Дальше такое фаер-шоу началось, похлеще, чем на дне города. Просто шантарам смотрели. Вот, короче, вот так все полыхало. Это ты как камин, короче. Я на него. Куда ты полез? Туда. Скотин! Я ж до этого выпил, короче, экоспирта. В организме что-то смешалось, короче, выдало какое-то подобие ракетного топлива. Ты спалил камин? Ну да, и еще немножко дачный кооператив там небольшой. Там несколько сараев, банька там, короче, была. Ты скотин!